Покрасили кузов Мерседеса 223. Данный автомобиль у нас после восстановления заднего левого крыла. И его мы красим полностью в круг, потому что были мелкие повреждения. И клиент принял наш совет во внимание и сделал правильное решение покрасить данный автомобиль полностью в круг, чтобы он был без единого нюанса. Если ты хочешь себе покрасить или восстановить автомобиль, пиши Podium Car Service.